Друзья, всем привет, заехали на Техноторг, Техноторг Днепр, так, значит, сейчас пройдемся по технике, по тракторам, менеджер нам все подскажет, расскажет, расскажите нам, будь ласка, по, значит, по кейс, ну, аналог кейса по Нью-Холландам, по ценам что у нас есть, как раз мы из себе ну, подаримся. Ну, я так понимаю, у вас э, есть такой Да, вот да? у, а цель у цель, нас цель, цель. точно такая база, да. Да, в смысле это, да, Они на одном заводе делается вообще. То есть все такие цвета разные. Даже по кабине будет одинаковый. Ага. Если что-то поинтереснее... А, вот тут как раз этот размер колес, Такие, как у нас точно, наверное, да, потому нам ну, резина абсолютно нужна. Самый, О, абсолютно идентичные модели с кейсами. О, у да. Да. Э, да, ск да. Сколько такая резина на сегодня? Есть информация по цене? Резина... Но наличие уже она имеется да? склад резины. Так, ну цену трактора вы знаете, да? Да, 44 500. 44 500 евро? Да. Понятно. Так, это у нас что, обычный, да? Да. Это именно такой точно, как у нас, по кейсу? Да. Серия TD 510. Можно подавиться, да? Опа. Ну, в принципе, все так же Сидушка неудобная, как всегда Мы себе сидушку заменили Вот все хорошо Вот все хорошо уже, что есть Вот все хорошо Ну, в принципе, все так Все так точно, как в кейсе Все так точно Единственное, что что пахнет новым. <laughs> Понятно, right. Right. Так, тут все идентично. Сейчас, Сейчас, коллега подается. Но на той стороне есть э, улучшенная весь версия. Она будет Т5110. Ага. Ну, это электрокоман, да? Да, там уже на электрокоме, там совсем другие салон. Ну, такие уже. А -а -а. До английской сборки уже приближен. Так, а вот здесь 60-70, это 130, 125, 145, да? 145. Да. А, 145, да? Это 145 лошадок, что 60-50, что 60-70, одна та же самая база. Там 145, тут, тут 127. Обе комплектации идут плюс. То есть плюс, э, основное отличие плюса от дельты, то, что плюса подрессоренная кабина, у плюса аксиально-почтовый насос. Ага на гидравлику. Что они по ценам сразу тоже скажите нам? От 70 и там до Ну, 90. допустим, вот эти, что стоять, вот именно, ну, чтобы понимать. Конкретно цей э, 79, конкретно тот, по-моему, от 83 и до цены. Тут дороже, да? Да, но и мощнее. А на вид так меньше наши, нет? Не, не, абсолютно идентичные. колеса просто, меньше. Просто подкрылок широкий по опции. Да не колеса меньше там. Давай, ты, а, а, да, тут 460 а, а, ну да, да. визуально да Ну, это да, 60-70, да, 60-50, yeah. все понятно да, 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 тут 460 Там что обычно у нас проходит на 40 канты, Чтобы скорее устанавливать mm -hmm. вот. а, а ну, Дима, ну давай, давай да. да А <laughs> я бы хотел Вот это именно попробовать Вот это вот Все две одинаковые машины, просто разные топовые настройки есть Есть, да? Всё, уже, да. Цей сколько лошадей? 145 О, ну тут уже, конечно, да А что а тут, тут сидушка? Воздушно, да? Да, да, на пневме подкачать вот, можно да. Тут кабина подрессорена То есть впереди, да, шарнир Сзади уже идут машины Ну цей понятно, это в колею не стоит, да? Стоит Стоит тоже в колею? Стоит в колею Ничего себе На них одна база, 60-20, 60-50 и 60 -70. Ничего себе Сейчас, я сейчас все, все стою, на Она все так широко кажется. Не, ну, ешь надо поставить. Уж, сколько там вариаций? 8, наверное, по колеи. По ключу, по-моему. Так, музычка. Что классно в них холодно, да? Ну, ты ж него и погрузчик пыль. можно все, же, конечно. К... Ну, да? Конечно. Удался, конечно. Так, а получается между 110 и вот этим же у нас 125 есть, да? Нам надо... Вот он 125, да. да? Так, ну на ту и глянуть, А здесь 140. 145. Да? Ты что а здесь 140. а что, надо работать? На, на, на сужение надо ставить, да, это... Ну, да, это... Да, это... Да, Да. Так, друзья, как и сейчас. Вот конечно, аппаратик. Так. Рульчик регулируется. Ну, цель нам, да? А? Вот цель бы нам, да? А сколько цель, он сказал, цена? Можно дыркануть, да? А? Можно дыркануть? Да, масса на... На, на против глаз масса на, на стойке. Так. На, стойке. на уровне головы. О. А вот у, -у, -у да? Да. Электронная масса, да. Нет, это что то не то. Вот це, да? Ну да, аккумулятор, нарисуем все. Все, все, электро... ну Все нормально. Тут не, не, все... Электро, да? Да, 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 все нормально. Все, можно заводить. Ага. Липтаться хорошо. О. Хорошо. Короба. У нас передачи через... рисует угу, угу. То есть у нас работа коробки следующим образом получается. А, повышенный пониженный, то есть ага. на пониженный мы на режим АБ переходим. Ага. И вот этих половиночек В, допустим, да, чисто Б мы без выжима сцепления переключаем, если мы хотим на А, выжимаем сцепление и переходим на А. я понял, я понял. Да. Так, так сцепление может... можно бросить сейчас, да? Да, да, да На конечно. скорости чуть Мягенькое сцепление, конечно. Сейчас вот шумоизоляция. А ну по шумке давайте. Ну, хорошо, хорошо, да. Ну лучше, чем на тур, Так, а ну надо сейчас, друзья, к камеру протрушу, смотрю, запутевая. Так. То есть мы обороты добавляем... Шестерочка, да? Двигатель? Конечно, 67. То есть цеплуки разгоняются до 315 лошадок. Mm -hmm. То есть это двигатель дефорсирование mm -hmm. и ресурс колосаха на таких тракторах цидвателей. Ну да, уютненько. Кейсик, конечно, наш <свист> да не, ну не мы то не можем, можем сравнивать образно-то <свист> не ну да да, совсем, сов -совсем, пусть, сов -совсем, сов -совсем, сов совсем разные трактора, да. Да, разные и, и цена разная. Да, ну есть же такие 100, на 112 лошадок. Будет... Подивимся, да? Есть наличие? Mm, ну да, надо подивиться, потому что у нас постоянно что-то уезжает, что что проезжа, були. Ну, дивиться, по салону они будут одинаковы, идентичны. Вот Я просто. Понял. Разница в 60-20, то, что у него будет под капотом э, ряд на четверка. Если на турках четверка это 38 объем двигателя, то на англичанах четверка это 4-4 литра. Ага. Совсем разные двигателя. Не такие, да, уже двигатели? Нет, нет, А тут сколько а двигателя с этим и с тем одинаковые? Одинаковые. Одинаковые. То не... Разные топливные настройки. Короче, можно его перепрошить, и он будет по мощности точно так же. Да? Теоретически, да, но не, не прошивите. А тут никому не нравится. Да. прошить, надо, будет Я думаю, я сегодня... mm. А смысл? Смысл? Если у вас стоит... Которые колеса уже больше, чем на том. Нет, так это, это опция. комплектация. Да? да, комплектация. вот ну, так вот смотрится красивейше. Вот. Не, ну понятно. Но если вам надо в рядок... Не, ну на... ты в, ряд, в, ряд, в рядок, Димон, ты уже будешь топтать. Ні, ні, на той резині воно тут да. А да. резина така ж сама буде, як на тебе 510. Так, а ну нам, значить, а що? Шо? Це щось новеньке, дивлюсь, з'явилося по Ловову. Ну, да, так, це експортний варіант. Ще я такого не бачив. Прикольний. Це така Монреалі, так? Ну, що, у Ловову ж не бачили? Ні, ну такого я не бачив. Диви, яке як як... як тут лабаве. Це це, варіант. По шумки це так ніколи, Опа. А як тут открывается? Ну, все а, есть. все. А, ну вы видно, 43 в принципе. 43 да. доллара стоит. Это 110. -ка. Ну, прикольно. Тут, тут фишка, вот 110 следующая. Рычаг, бачите, КПП. Так, бачу. Кнопочка, кнопочка бачите, Бачу. Это ага. место то, чтобы ногой выжимать сцепление. То тоже электро получается, да? Да, да, да. да. Прикольно. Плюс, э, там же есть кнопка, таким тумблером. Кружочек, полукружочек. Так, Покажи. покажите. покажите мне. Да, да, Может кому будет интересно. <coughs> хай люди смотрят. Вот есть сцена с топливных карты. Средняя максимальная мощность, ну и эконом режим. Uh -huh, uh -huh, То есть uh -huh. максимальная мощность 110 лошадок. Uh -huh. В эконом режиме до 90 и средняя мощность до 100 лошадок. Тоже можно завести, да? Да. Масса вон, включается красная кнопочка. Так, вот сюда? да? Включил. Да. Не включил. Не, все, все, 10. А, все, иди, да. Тут вообще реверс такие легенькие прям. Красиво. Тут 18 передач. Индикация нейтралка, можем заводить. Сцепление мягенькое. Ну, что тоже, да. А что ведь тут? Четыре цилиндра, да? Да. Можно на металл трошечки прогреется. Да-да, холодный, да. Что по шумке? По шумке неплохо, на самом деле для китайцев, я бы сказал, это уже очень хорошо. ну Но, ну да, ты но вот, все серии на экспорт на Европу идут. Сейчас он пикает аккумулятор, трошки разряжен. Э, компрессор тут ездишь тоже, да? Есть, да. А, тоже да, он да. тормоза так, сейчас. Тоже пнема да? Да, вот нажми тормоза. Нет, тут механика. Тут просто, все, это. все. Тут не мотор То есть компрессор mm -hmm. постоянно работает. То есть, рисирует, ну, тоже, тоже вариант непоганый мягенько рука. Ну да, мягенько мотор, хорошо. Ну, непогано. ну. Но... По шумке, конечно, чуть-чуть отстоит от них, да. понятно, что ну, все, что из своих денег. Я имею в виду, что за такую сумму, шумка лучше, чем в турецких тракторах, mm. из Но у Степан mm. она понятно. У него тут же... Так, а сколько навеска подъемность? А, до 4 тонн не больше. Ну, есть же понятие полезная нагрузка. Так, ну тут, конечно... Тут идет привод, кстати, вам интересно, гидравлический привод. гидромотор стоит и привод действии. Так, ну это уже не в колею, да? Тут уже, ну, как уже очень широко. Ну, хотя только из-за задней резины не Да. Если поставить там 380 или 430, Ага. И на той стороне, там потом покажу, есть э, Нюхолан Турецкий uh -huh. S, 510 s Там uh -huh. уже комфорт, как в этом, как в понял. Так, что вы МТЗ уже не продаете, да? Нет. Раньше был, конечно, технотор славился тракторам МТЗ. Сейчас, в общем, не на часе. Да, я думаю, он не нас Та наверное, не надо. Нам надо идти вперед, надо идти как бы шагать только вперед. По чем ПТС, такие цена? До 300 тысяч. А, так, это чьи они? Глобал Агра, да? Так, все такие ловол. 145, да? Тоже цікавий тракторец. Так, ладно. Э, вы нам покажет еще. По то, может, Да, в принципе шо. ХТЗ, сколько она сегодня? Тоже может хлопцам будет цікаво. Сейчас, сейчас хлопцы продают массово семечку, знаете. Может комусь надо. Вот 3,6 миллиона. 3,6 миллиона. Ну, именно этот, допустим. И 3 миллиона 660 тысяч. С двигателем. Угу. И веко, такие как на них, на кейсах. Угу. 6,7 объем двигателя. Угу. 238 лошадок. Угу. Ну, ясно. Ну, понятно, кондиционер. Есть здание машины. Угу. Да, хорошая техника. Если у вас бачу все по рызыни, да, по запчастям, тут понятно, что все есть. Ну, это наш центральный склад. Центральный Украине, так, самый здоровый. Слуха, то еще мне интересно, вот допустим на э, на кейс она нашла на, на 10 передние колеса вот они именно такие у вас есть или еще, какие есть варианты есть mm, ну там по вариациям... вы за да на передние мы можем на них подавиться да, да. так, ну, в общем, техники в техноторге хватает. Да. А, а оце, может, там оце, оце... Так вот это... Вот это... Электрокоман, да? Да, на Це у нас э, 120-125-ка, а, да? Нет, це, це э, Турок. Це турецька сборка. А, 110-ка, ну, 110 да? 110-ка, да. А все английский на 112 шагах, то ще казав, 4-хцилиндровий 4-4. Ага. Ага. Сейчас он трошечки протягом. Сив. А не, не заведе. Да, не, да. Нет, это кто-то просто масса, не выключил. Ну ладно, хай, ну что да, Та не мучайте, Да не мучайте, не мучайте, что Сив, аккумулятор, це... Да, це это, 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 это все нормально, да. да. Бывает такое. Ну, электрокоманд тоже неплохой вариант. По деньгам вы сказали, да, сколько он стоит? Да, он стоит 56 тысяч. 56 тысяч евро. Там плюс-минус 500-600 евро. От а, комплектации. А, а... На а в кабине вин там что так само китишь, да? Нет, не, не так. Да, что надо глянуть. Ну, да, даже с той стороны, вот впереди, там, дверь давай. давай. Что? Оно а ну, открыто, бо оно тут... Мы так заглянем. Можно и залезть. А, да? ну ладно, залезу. Давай, давай. Сейчас я вылезу. Машу сейчас надо выключить. Сейчас, да, сейчас я выключу. Так. Ну тут прикольно, да, тоже. Так, тут ну все же суть электрокоманда. Реверс, да? электрокоманд. Да. И вот передача. У нас И передача электрокоманд. Просто индикация а все же остальные, в принципе, все же так да, осталось, так. да. А, тут индикация днк это мониторчик. То есть, если мы сейчас ну, мы, попадаем... мы, Для индикации нам аккумулятора хвата. Да, конечно, сейчас покажу. Раз. И пошли. Цена повышена, 12, 13. Угу. Вот понижение. Я пишу. 13 красивее, да? Не, тут 16. А, 16. 13 она на ходу. А, а 14-15 я... только в ходу переключается. Все, я для вас понял. Да, то есть ограничения. Ну, тоже хорошо. Хорошо, что ты сделал стулочку, тулочки, уже удобно. Тут уже регулировка, я, я думаю, с гидравлических потоков. Угу. Ну, чуть-чуть им по все-таки. Да, батарейки. да, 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 видно, что наряднее, да. Ну что ж, неплохо, неплохо. Так, от Так, там я не пройду Ходим Короче, друзья В тот день я уже насобрал Стоя заехать в Технотор Выбор есть Ну, мотор Такой же, Димон, у нас мотор, да? Да, такой все, в принципе. Чи не такой? Ну, так-то трошечки не так. Ну, топка такая. Да такой. А это английский, кстати, 112 А, и уже по-другому все, да? Совсем уже и воздухан по-другому. Да. Шовани по обслуговуванню, все ж есть, да? Ну, по гарантії, по сервису, все как бы. Нюхон можна на следующий день з болтика зібрати. Всі запчастя, все есть. В общем красені тракторці дуже далеко вийшли від МТЗ. Ну тут и тут по-другому кабине, да? Нет, тут уже... А, ну то все. тоже, да, шумы, да. Ну, неплохо. Так, что у нас еще? А, ну сильно тоже интересно погрузчик. Ломкин. Ну, Строительная больше тематика, тут я уже точно ценный не помню По телескопам для... Ну фермерів. да, для фермеров именно вот такие <гумент> надо, да. <гумент> да, то телескопы у нас. Это <гумент> да, <гумент> <гумент> да, <гумент> у нас что, диечи, да, че что-то? Диечи вот это, конечно, да. Да, диечи тоже класс. Бачили мы его. 377 за 5 дровно. Цегу, у сына фермера такий, да, Димон? Да, да, точно такой. <гумент> Красный. <гумент> Они на рынок не так давно зашли, но за третью позицию <гумент> на рынок потребовать уверенно. <гумент> Ну... Нет, больше, меньше, да. я, я лично на заводе был в Италии еще до войны. Багато чего бачим, с багато для кого не делают. Они для букетов делают, а для Кейса, а для Нью А где ячи по цене, что у нас на сегодня? А ценники от 94 стартуют. Это угу, угу. с учетом того, что машина будет 3700 грузоподъемность, угу. 735 стрела и 127 лошадей двигатель. Угу, неплохо. Димон, ну а ты тут лучше смотришься, чем в Юмзе. <laughs> Конкретно эта модель стоит 110. Машина на пауэршифте, машина уже западена 4 тонны, стрела 7 метров. Того для тех, кто думает, какую машину лучше брать, пауэршифт или гидростат, то есть одна не лучше другой. Каждый для своих условий. Гидростат очень классно в складе работает, мягенько mm -hmm. работает, без тычков и ударов. Пауэршифт uh, классная работа, если вам надо на далекие переезды, там километров 30-40 uh, -huh, uh -huh. особенно если прицепчик сзади прицепы. Пауэршифт один не заменим, лучше делать по так. Так. Супер. Да, ну у вас, конечно, да, тут техники. А, техника есть, серьезная. Где -то, где -то, где -то, кстати, есть ряд таких интересных патентных решений. Mm -hmm. э Банально, казалось бы, стеклоподъемник. Mm -hmm. Багато производитель делает вот эти двухсоставные двери. эти mm -hmm. форточки постоянно бьются, отлетают. Mm -hmm. Люди ездят без форточек, ну, полевую тягнут. Тут, если уже надо, открылось. Ну, no, да, проходим. да. Ну, и все, ничего не раздевает. Плюс и на машинах есть... Вічіга називається, тобто це педаль понижаю ходу, типу аляс цеплення. Mm -hmm. Коли треба дати обороти, щоб гідравліка максимально швидко працювала, ну щоб без різких печків, mm -hmm. ну, mm -hmm. ми можемо цю педаль зважувати, mm -hmm. максимально продуктивно здаємо такі випадки. Mm -hmm. Плюс ми в базі заказуємо, щоб всі машини були защиті картера пра. Mm -hmm. Багатьох це опція, у нас в базі. Ну mm -hmm. mm -hmm. і по резині, в принципі, на гід ті, що на гідростаті, ну, да, ті хороша. на мішеліні. Доброе. то есть по комплектации они довольно-таки жирные <говорит> а это еще что за такого я не видел ни разу этот диетчик больше подходит для животноводства где надо силы спомуртовать где надо навоз почерпать то есть грузоподъемность велика ну и стрела выдвигается все на 5 метров по ну тут уже и ценовая политика подорожена будет, ну, да, да, тут уже где-то 130 да, тоже конечно на ломаной раме. Гарный, скажу, да, да, да. ВРХ, у кого есть. Я же, скажу, то же самое силос там притрамбовать. Покатать. Да вы знаете. Для погрузки тоже бы пошел. Нет, не <laughs> бы. Ну, выс... Давайте так. За 135 метров высота подъема, да? Беги, если Ну да, да, да. И 735. А что он комплектуется? И то, и то что. Шо? Ковш, выло, да? Ковш, выло, да. Да, много у вас техники нас постоянно что-то что приезжает, что-то уезжает. Бывает больше, бывает немного меньше. Uh -huh. Бывает просто, а что тут техника стоит, не могу туда Не Я понял. Так, друзья, и покажем, они комбайны, значит, комбайны БУ. У нас а. и тракторы, и комбайны. У нас основной склад БУ техники, на самом деле, находится в городе Миколаев. Ага. На основном нашем складе, там техника. Какого года они у вас? Ну, они свежаковые, да? То есть господарство э, по трейдину поменяли на а, более потужнейшую модель. А что они по моточасам приблизно на работу? Три с половиной ну, понятно. на, молотилке. Э, крашеные детали есть тут? Чи? А? Не Непонятно. Крашеные что-то есть по деталям? ну, он в таком виде, как... А, я вот это... Нет, это новый. А, это новый. это понял. Это пришло завода, новый дизайн. Я, а, я понял. А что конкретно большая машина, мы ничего, не вот такая, губы не красили. Ну я как понял. Как забрали из так и есть ценники там 128. 120? 128 евро. 128 евро, друзья, New Holland. Да. Комбайн обслуживался у нас в технотории, у нас есть вся история по этим комбайнам. Угу. Плюс жатки идут в комплекте с этими комбайнами. А жатки, какие, раз... размеры жатки? 76. 76. Ну, как раз то, что треба. Так, добра. Друзяки, прогулялись ми по техноторгу э, шо, техноторг у нас находится Донецьке шосе, да, Димон? Адрес Вот о так що, друзяки, кому цікаво, заїжджаємо. Всім миру і добра!